Когда дерево, короче, приказало долго жить. Ну, короче, я не знаю, как оно держалось, но тут, видите, тут реально, тут просто нету ничего. Корней. Вот кусочек какой-то корней. Вот. Камри пострадала. Этот пострадал. Вот. Тут, короче, бампер как будто дерево так, опа, чувак заплатил ему в обход багажник. Ну, камрюха тут вот. Стойка, дверь целая. Занизилась сильно. Вот такая вот хрень. Тут я бумажечку подложил, чтобы, короче, не царапало багажник, блядь. Вот. 3 машины. Камри, Жигули. А, ну тут такое. Как-то так, не сильно. Веточки. Ялта. Данского, Сигнатенко. Короче, такая